Запад осведомлен о том, что Киев нарушает минские договоренности, но целенаправленно замалчивает факты. Об этом говорят новые документы, которые оказались в распоряжении группы Киберберкут. В их числе спутниковые снимки позиций силовиков, с которых не отвели тяжелое вооружение. Изображение доказывает, крупнокалиберная артиллерия находится в непосредственной близости от границ неподконтрольных Киева территорий. Хакеры добыли эти фотографии, взломав электронную почту руководителя группы украинских экспертов в совместном центре контроля и координации режима прекращения огня. Генерал-майор Тарана. Сообщается, что он получил эти снимки от сотрудника посольства США. В письме также содержались инструкции, как скрыть эти факты. Отправляю снимки, которые могут стать для вас серьезной проблемой. Подумайте, как это можно будет объяснить в случае, если они попадут в мониторинговую миссию. Посоветуйтесь с руководителем группы и продумайте план мероприятий, как это можно оправдать или выставить фейком. Также в распоряжении Киберберкута оказался план психологической войны, который спецслужбы США разработали для влияния на украинское население. По информации хакеров, одной из операций в Вашингтоне назвали «Свободный Донбасс». На юго-востоке Украины хотят создать прозападную радиостанцию, которая, кроме музыки, будет передавать людям сведения, выгодные Соединенным Штатам. В Киберберкуте отмечают, что такая с виду безобидная инициатива уже помогала американским, а американцам правильно настроить молодежь в Ираке. А радиоприемники в разные страны отработаны, передают под видом гуманитарной помощи.